Наша рабочая группа была создана директивой министра обороны в конце января 2015 года. Приступила реально к работе в феврале этого же года. Ту форму, о которой говорит господин Тымчук, разрабатывали в недрах генерального штаба отдел разработки формы одежды вещевого управления еще в 2012 году, когда нашей рабочей группы в Министерство обороны еще и не пахло. Эта форма была разработана в 2012 году, испытание проходило в 2013 году, и в 2014 году она массово пошла в войска. Причем не только в Сборные силы Украины, но и в Национальную гвардию. И э, покупалась еще в прошлом году, и э, массово использовалась э, в боях на востоке Украины, начиная с осени и зимой этого, этого года и прошлого года. Поэтому рабочая группа не имеет никакого отношения к созданию, разработке, внедрению и закупке старой э, полевой формы, которая сейчас выдается в войска. Наша рабочая группа разрабатывала, начиная с лета, новый образец формы, который сделан из современных материалов Soft Shell, Primoloft. Э, он состоит из четырех слоев, базовое белье, э, отстегивающая подстежка и еще третий слой с флиса. К сожалению, да, и Кайс, мы не успели э, ввести его во время войска, потому что... Очень сложное изделие, сложное требование к материалам, которые нужно прописать, которые нужно выписать в технических условиях. Но прототипы этой формы были показаны еще летом, когда мы закончили неработую обкатку этой формы. Сейчас мы заканчиваем технические условия, которые будут переданы, преданы огласке и вывешены на сайт Министерства обороны где-то около нового года, то есть в начале 2016 года, в январе. После этого будет небольшая экспериментальная носка проведена, и если она будет успешной, новая форма, нового образца, из новых высококачественных материалов, надеемся, будет поступать в 2016 году войска. Вот с этого момента моя рабочая группа, вновь созданный Центр розводку сопровождения материального обеспечения Министерства обороны будет нести ответственность за эту форму. На сегодняшний момент наша рабочая группа не несет, господин тамчук ответственность за старую зимнюю форму, которая разрабатывалась, внедрялась до нас. К сожалению, прекратить закупки этой формы мы не можем, потому что для того, чтобы прекратить закупки, нужно предложить какую-то альтернативу. Альтернатива есть, прототипы есть, но ТУ, к сожалению, на сегодняшний момент не закончен. Когда оно будет закончено, Министерство обороны и, надеюсь, другие воинские формирования перейдут на самую современную форму, которая будет по лучшим стандартам, по лучшим образцам НАТО, удобная, теплая, многослойная, качественная.